Добрый день, меня зовут Анастасия Лопатина, я антиложная. Здесь представляю свой короткометражный сценарий фильма «Стук». Тук-тук. Я наблюдала сегодня за вами, многие из вас достаточно много неосознанно стучат, это очень ложится к теме моего сценария. Стук о том, насколько сложно бывает в нашем современном обществе, в советское время достучаться до этого общества, даже если это касается жизни детей. И с такой отчаянной попытки достучаться начинается моя история. Молодой сурдопедагог Петр находит способ возвращать слух глухонемым детям. Но его метод противоречит советской системе, изолирующих глухонемых детей от здорового, по их мнению, общества. Его репрессируют, но даже из ссылки он пытается достучаться до глухих. У фильма может быть достаточно оригинальное звуковое решение, потому что сквозь всю историю рефреном проходят различные стуки. Это и стук двух влюбленных по батарее, и стук сердца, и стук колес поезда, и стук каблуков. Хронометраж фильма 28 минут, это 6 основных локаций, ориентировочно 8 съемочных дней, 2,7 миллиона рублей бюджет. Чего бы я здесь искала, это полной поддержки в реализации этого проекта, продюсирования, режиссера еще, команды. За главным антагонистом этой истории Эммой Яковлевной стоит реальный прототип Татьяна Власова. Она была директором научного института дефектологии в то время. И как очень властная женщина стояла на страже советских норм преподавания для глухонемых детей, изолировать их в специальных учреждениях и общаться с ними с помощью только языка жестов, единственного доступного, по ее мнению, для глухонемых детей. Вот что говорят ее последователи уже в 2014 году. Что ребенок должен знать жестовый язык, если ребенок не слышит. Откуда родители, которые воспитывают своих глухих детей, знают нормальный, хороший язык? Ниоткуда. Извините за резкость, чего может родить только чего хватает? За главным героем Петром стоит целая плеяда советских ученых, занимающихся проблемой глухонемых детей, которых репрессировали, травили, увольняли. Одна из них, Эмилия Леонгард, жива до сих пор, ей 82 года, она продолжает работать, ее метод носит ее имя и на сегодняшний день официально признан во всем мире. Вот, что она говорит. Считаю, что я владею ужасного языка. Я знаю, что язык есть, но он будет до тех пор, пока есть другие люди. Вы говорили о том, что дошкольникам надо учить жестовому языку. Им надо дошкольникам учить жестовому языку. Это вредно